Христос безнең арасында кадерле туганнарыбыз. Бүген көн, Алла көне, кич белән без сезне Чин Дин Духовный Маяк каналында мәхәббәт белән күп сәламәт бирәбез. Тапшыруны алып баручы Дмитрий Шигапов. Дорогие братья и сестры, мы начали наше приветствие в прямом эфире на татарской речи, а значит сегодня наш разговор пойдет о православии среди восточных народов. Основной особенностью этого является, пожалуй, приход к вере уже в сознательном возрасте. И как слышит этот призыв взрослый человек, возможно, далекий от православной веры, как в его сердце откликается стук Спасителя в сердце. Об этом нам сегодня расскажет выпускник Свято-Филаретовского института, участник всероссийских и международных богословских конференций, специалист по сравнительному богословию Давид Амир Садур. Мәсих безнең арасында, кадерле Давид әфәнде. Барда булада. Исән мәсәс, кадерле дуслар. Здравствуйте, дорогие друзья. Действительно, путь ко Христу бывает необычен, бывает очень интересен. Мой путь, может быть, отчасти повторяет путь многих людей постсоветских, когда советское время, уничтожавшее все возможности веры, все возможности запредельного человеческому уму, не только традиционные религии, такие как ислам, христианство, может быть, буддизм, но даже и оккультизм, и многие другие вещи, ну, как бы запредельные человеческому уму, может быть, не вполне реальные. Вот, но тем не менее. И когда вот эта стена берлинская рухнула в России, да, и когда после перестройки у людей появилась возможность верить, возможность свободно говорить о том, что есть нечто запредельное человеческому уму, ну, собственно, с этого времени и мой личный духовный поиск тоже начался. Несмотря на то, что я вырос в татарской семье, отец мой, ну, достаточно известный человек был в исламском мире. Хотя, ну, после того, как они с матерью разошлись, мы не так много с ним общались, но, тем не менее, это было так. Дед мой был мусульманин, читал Коран, собирал маджлисы. Вот, в общем, я вырос вот в такой обстановке. Ну, к слову сказать, ну, как бы первое слово о Боге мне сказал дед. Каким оно было, это слово? Это была любопытная история. Я уже немножко как-то раз в эфире рассказывал. Но могу пересказать коротенько. Дед мой ходил работать к одному человеку. Ну и, в общем, традиционно накормить татарина свининой и напоить водкой, ну, это, что называется, святое для русского человека. Что, в общем, он и сделал. Да, он вытащил свиную тушенку, ну и пытался накормить деда. Дед был стоек в вере, ну, действительно, он верующий человек был, глубоко верующий человек был. Вот, ну, а меня он, как человека, 6-летнего ребенка, соблазнил, мне понравилась эта пища. Вот, дед, дорога была дальняя, домой была дальняя, вот, дед всю дорогу молчал, потом под конец, когда уже пришли домой, усадил меня. Вот, не поели, не попили после дальней дороги. Вот, садись, говорит, и слушай. И всю ночь он мне говорил о Боге, вот, о вере, о том, что есть единый Бог-творец, что, насколько важно знать об этом, насколько важно в Него верить. Ну и что вот, собственно, он дал заповеди, в числе которых есть ограничения на пищу, есть ограничения, ну, на какие-то виды поведения. Что, ну, есть нравственный закон, который положен сверху Богом. Ну, в числе их вот запрет на свинину. Таким образом, вот этот вот дурной помысел нашего русского знакомого повернул к тому, что я, в общем, узнал о Боге. Вот. 6 лет, получается, впервые произошло. Да. Ну и, в общем, это для меня было действительно переворотом. То есть переворотом в моей жизни, для меня это было очень важно. Вот, несмотря на то, что в школе была пропаганда, естественно, такая антирелигиозная, достаточно активная, ну, как во всех советских школах. Вот, и это для меня было очень важно. Но вот, а после перестройки, собственно, начался некоторый духовный поиск, когда я стал переосмысливать. Ну, я вот с этой верой жил, но не то, чтобы я вот так был практикующий мусульманин. Дед меня, конечно, возил в мечеть периодически. Я даже постился, ну, какое-то время, когда вот у деда жил. Что, в общем, достаточно серьезно. Вот, мусульманский пост, к слову сказать, он совершенно аналогичный посту по чину Антония Великого.
Антоний Великий так постился. Ну и как бы все египетские монахи вот того времени. Это не есть, не пить от заката до... Захода солнца. Да. От восхода до заката солнца. Да, это, в общем, очень интересно. Особенно не пить, и особенно, когда это лето. Потому что мусульманский календарь двигается в обратную сторону от зимы к лету, да, и когда он выпадает на лето, это, конечно, очень сурово, когда ночь всего 3 часа, и когда нужно рано встать и поесть, и поздно перед сном тоже вот поесть и попить. Ну, в общем, это достаточно напряженно. А вы знаете, это вот очень важная тема, я думаю, она будет у нас в течение эфира сегодня проходить. Стереотипы восприятия, например, мусульманскими нашими братьями христианской веры и стереотипы восприятия христианами ислама. Потому что распространено мнение, если говорить о посте исламском, это как? Ну, солнце зашло, и наедайся просто до полного отвала. А вот вы сказали, когда выпадает вот так, не так-то все это и просто происходит. Конечно. Это, ты просто не сможешь наесться. Ты когда весь день не ешь, желудок сужается. Первое, что делаешь, если жаркий день... Вот, пить. Да, очень хочется пить. Много напиваешься, а съесть, ну, просто не в силах желудок вместить большую пищу. И он не в силах съесть жирную какую-то пищу, очень калорийную. Это просто трудно, и либо человек сильно вредит своему здоровью, то есть это тяжело. Точно так же довольно трудно утром встав, после того, как ты максимально поел, точно так же трудно утром встав, также плотно наесться. Ну, конечно. Поэтому, да. если ешь, то как-то впрок, так, что понимаешь, что тебе предстоит долгий день. Поэтому действительно все не так просто. Каков был ваш дальнейший путь? Вот, получается, школьные годы, Да. и вот когда в голове начались активные вопросы. Да, собственно, вырос я все-таки в России, и отец мой, несмотря на, на то, что он был мусульманин, он меня много посвящал в русскую литературу, вот, и я, собственно, вырос на русской литературе, на Пушкине, на Толстом, на Лермонтове, на Достоевском, на Лескове, то есть это там, она насквозь пронизана христианством, христианскими ценностями, вот, ценностями прощения, милосердия, любви. Вот. Ну и, собственно, у меня с детства было некоторое абсолютное доверие к личности Христа. Собственно, личность Христа для меня была неким непререкаемым авторитетом. Вот так вот. Да. Ну, знаете, у меня тоже было такое есть детское воспоминание. На самом деле, те школьные люди, которые не боялись говорить о своей вере, они как-то поражали своим мужеством. Вот у нас была в школе баптистская семья, и 2 мальчиков, и их достаточно жестко прессинговали в школе, дескать, как вы так себе позволяете, как вы можете говорить о Боге. А вот, говорит, говорили и будем говорить, поскольку папка наш водку пил до того, как в Бога не верил, а в Бога поверил, и водку пить перестал, и живет хорошо, и о нас заботится, и семья у нас хорошая. Сильный пример жизненный. Все, да. И сколько ни пропагандируете, ничего не сделаем. Вот. И второе, это было... было принято немножко так глумиться, знаете, не то, что принято, И я как-то попал... Ковырнуть. Да. Тот же самый момент, что и со свининой, и с водкой. Да. Вот. Ну и как-то попав к моему другу, увидев у него на стене иконы, я, как-то что-то такое насмешливое сказал, что, дескать, он так тоже на меня строго посмотрел и говорит, знаешь, говорит, ты так не говори никогда, потому что он все видит и все знает. И рассказал какую-то историю, что как Бог наказал кого-то из того, кто так сильно глумливо себя вел. И знаете, этот лик Христа на очень простенькой такой постсоветской иконе, советского времени, он так запечатлился, что-то это для меня было очень важное. Поэтому, личность Христа, она для меня всегда была притягательная. Хотя, к исламу я относился, глубоко, и, скажем, какие-то трудные моменты жизни я вспоминал суры Корана, и они мне помогали, преодолеть страх, либо, какие-то трудные ситуации жизненные. Вот, и,
Ну, а в какое-то время появился духовный поиск, и этого было недостаточно. То есть я искал, ну, вот это как раз было это послеперестроечное время, когда много всего хлынуло, и много всякой литературы, и доброкачественной, а больше недоброкачественной хлынуло на постсоветское пространство. Вот все это искал, все это читал, смотрел, но не находил, вот какой-то подлинной глубины не находилось, не обреталось. Ее я нашел по-настоящему в православии. То есть вот там я нашел, ну вот Бога человека Христа, то есть некоторую личную встречу с Богом. Вот. Я попал в храм, где проводилась катехизация, годичная катехизация. Вот. Это тоже было очень ценно, потому что я не просто, ну как бы вошел в церковь с нуля, да, а меня подготовили, имел возможность почитать текст Священного Писания, имелась возможность задать все вопросы, которые ну, вот, возникают по мере чтения текста. Вот. И имелась возможность быть на богослужении, допустим, а богослужение все-таки наше сложное, непростое, и тоже задать вопросы, а что вот здесь, что вот вход священника обозначает, почему здесь вот так вот, почему здесь вот так вот. Ну, как бы каждую часть богослужения можно было отдельно разобрать. Ну, и личная, конечно, личную жизнь, ну, как-то ее, ну, что называется, почистить, подготовить, поскольку, ну, это, наверное, самое главное. Главное, это, ну, как бы, те поступки, которые ты совершаешь, как ты мыслишь, к чему ты обращен, почему ты не можешь справиться со своими дурными наклонностями, поступками, желаниями. Вроде все понимаешь, да? Да. И что делать с этим, да? Какая-то наука молитвы была, в том числе личной молитвы, наверное, да? То есть личной молитвы, как бы, ну, личного обращения ко Христу, к Богу, да, вот обращение и умение распознать ответ, да, в том или ином там, мысли, правильно пришедшей, человеке, давшем тебе правильный ответ, вот, не знаю, тексте Писания, если угодно. Вот, иногда даже какие-то там удивительные вещи происходили. Вот. Ну, то есть, вот, собственно, вот благодаря этому я действительно нашел Христа, крестился в сознательном возрасте, лет 26 лет мне было. Вот. Это действительно было событие такое светоносное, необыкновенное. Вот я, ну, как бы, это действительно было рождение заново, как, вот, то есть, Писание говорит, не обманывает, а действительно, жизнь моя переменилась кардинальнейшим образом. Внешне она, может, не поменялась, хотя в дальнейшем и внешне тоже многое стало меняться. Поменялось внутреннее, то есть я обрел богосыновство, да, вот это тоже очень важная вещь. То есть я понял, ну вот, что я дитя Божье, да, что Бог любит меня. Вот это ощущение, вот это было явственное ощущение, мое личное. Как та долгожданная встреча, до этого были разговоры по телефону, а это вот... Да, именно так. Опыт прихода ведь человека к вере – это бесценный опыт, и об этом, наверное, в том числе и в Евангелии Спаситель говорит: ищите и обрящите, стучите и откроют вам. И вот вы в этом плане искали и обрели. Такие вещи. Вот я думаю, то, что для нашего поколения, для нашего времени это очень важно. Потому что в голове иногда слишком много суеты, чтобы задуматься о серьезных вещах. А опыт таких людей, он помогает остановиться и подумать: ага, а может я что-то неправильно в этой жизни делаю? Оказывается, вот где встреча, вот где глубина. И, наверное, вам, в 26 лет принявшему святое крещение, вот во время вашего фактически чина оглашения, который проходил год, к сожалению, сейчас как такового чина этого нет, то есть с этим есть свои сложности. Было ли нечто... Где-то это делают, где-то поменьше, чем но год, вот конечно, в массовом именно своем, да. к сожалению, сейчас нет. Как вы, кстати, думаете, это правильно или не очень? Способствует ли это, вот это вот огласительный период, глубокому вхождению сразу в глубины христианства, православия? Или это не самый важный период? Ну, вы знаете, пути бывают очень разные. Вот там, где я проходил оглашение, там это происходит достаточно строго. То есть меньше года оглашения практически не происходит, за исключением редчайших каких-то случаев, когда человек действительно готов. Вот. Мне кажется, что тут должен быть дифференцированный подход, более дифференцированный. Может быть, кому-то это и действительно не нужно, кому-то необходим более короткий срок. Скажем, я делал доклад на
на предыдущих рождественских чтениях. Вы его вели, собственно. Да. Вот. И я там говорил о том, что, скажем, если это касается людей, знающих Божий закон, да, скажем, вот мусульмане к такому относятся, ну, и либо иудеи, то это может быть совсем коротко, поскольку люди знают Бога, знают о Боге, знают пророков, знают богочеловеческую историю. Вот, и в этом случае это может быть более кратко. Что, собственно, и происходило, ну, скажем, вот таких в древних огласительных училищах, у Кирилла Александрийского, возможно, вообще в Александрийском училище, там, у Оригена или других отцов. Вот, поэтому тут как это обычно пишется в патриарших бумагах, на рассмотрение опытного духовника. Но это действительно правильно, поскольку действительно должен быть человек, который видит человека, видит его уровень подготовки и, ну, может быть, даже не обязательно священника, даже на самом деле, поскольку это вполне может делать мирянин. Духовно опытный человек. Да, духовно опытный человек, да. Мы в начале самого эфира, как так получилось, что и вы сразу вот о посте у нас заговорили. Некоторые, вот то, что мы сказали, стереотипы восприятия. Вы, как человек из исламской среды, прошедший там, как вы сказали, подготовку к богопознанию и перешедшему на иную ступень в правде и истины в Христе Спасителе. Вот какие-то такие, наверное, вы знаете, попрошу вас для наших зрителей сказать, самые стандартные стереотипы восприятия с той и с той стороны. Как их избежать и как избежать конфликта на этой почве? Ну, это действительно история непростая. Вот. И на самом деле, конечно, я вот как в настоящее время член православной общины города Москвы, где, много таких историй, да, и вот зная немножко историю, и с вашей помощью историю вашего города, где, тоже люди разных конфессий живут достаточно мирно, и не просто в настоящее время, а это многовековая традиция, что в общем, конечно, очень важно. Вот. У меня этот путь был достаточно длинен, путь диалога. Я немножко расскажу о пути диалога, потом о стереотипах, поскольку... потому что, мои родственники не очень дружелюбно восприняли мое христианство. Знакомая история. Да. И поначалу это были достаточно такие острые беседы, столкновения. Вот, я пошел, собственно, учиться в Свято-Филаретский институт и больше там узнал ислам, больше, глубже, благодаря преподавателям, вот и Андрею Борисовичу Зубову, Алексею Васильевичу Журавскому, вот, известные такие люди. Вот, и, тогда мог разговаривать, скажем, с отцом, с другими людьми достаточно аргументированно. Это был долгий разговор, в течение которого, у меня выработалось, некоторое понимание сути вопроса, потому что все не так просто. Изначально, некоторый антагонизм между христианами и и мусульманами, он идет, вплоть от Византийской империи. Вот, вот была Византийская империя, да, которая, собственно, всем Средиземноморьем владела всецело, и в ней было развито богословие. Уже прошли основные соборы, вот, уже сформировалось православие, такое со вселенским мышлением, с некоторым внутренним достоинством, прошедшее искушение тяжелейших гонений и убиений своих лучших членов. Вот. И вдруг, уже когда это богословие в своем расцвете находится на пике славы, на Аравийском полуострове возникает новая монотеистическая религия. Понятно, что имперские амбиции не позволяют в ней видеть ничего того, достойного внимания, достойного уважения, достойного, хоть какого-то там обращения на себя внимания. Вот, соответственно, так оно и мыслилось. И не сильно углубляясь в богословие, часто, скажем, мы видим в писаниях, отеческих писаниях в том числе, очень неуважительные отзывы об исламе, очень неуважительные отзывы о пророке ислама, собственно, о самих мусульманах.
И это длилось много раз. Это и в период войны Византийской империи и халифата, это и в период войны Османской империи и всей Европы. Это и период для Европы, скажем, крестовых походов, где также было противостояние христиан и мусульман. Это, ну, в новейшей истории можно связать с серией терактов. То есть вот такого рода явления очень способствовали конфронтации. Ну, плюс, ну, скажем, было несколько волн, ну, крещения, ну, как бы без вот той самой сознательной подготовки, даже местами насильственного, уже в истории русского государства, что, в общем, отложилось на татарах, ну, как бы, как некоторый акт насилия. Акт насилия, да. Понятно, что это было не везде, сейчас это немножко утрируется, и, вероятнее всего, это было не связано с указами Синода, а это была некоторая личная инициатива. Политика. Да, политика, либо личная инициатива местных властей и местного духовенства. Но, тем не менее, такого рода факты были, и у татар сложилось крайне негативное отношение к христианству. Ну, собственно, и плюс еще один стереотип такой, это то, что русский значит православный, татарин значит мусульманин. Вот, что, в общем, издревле совсем не так. Да, конечно, и история, мы это знаем. Да, история вашего города об этом говорит. Ну, и, в общем, все совершенно не обязательно. Вера – это вера, а национальность – это национальность. Да, это две разные совершенно вещи. Вот. И, тем не менее, такое отношение есть. Ну, из общих стереотипов, ну, скажем, вот, к слову сказать, я думаю, немногие и россияне, и вообще европейцы ну, как бы знают, как, скажем, воспринимает их арабский мир. Как воспринимает нас арабский мир? Да. И почему, самое главное? Чаще всего, да. Скажем, к слову сказать, есть огромное количество арабов-христиан. Огромное количество. Это большинство христиан, православных христиан, и Израиля, Иордании, Сирии, Ирака и так далее. Это арабы. Мы имеем радость их наблюдать во время схождения благодатного огня. Да. К слову сказать, вспомните, насколько они, насколько они раскованы, экспансивны, да, и жизнерадостные. Это очень сильно отличает. Вот. Но европейцев однозначно воспринимают не как... То есть европейцев, во-первых, стереотип. Европейцы – это христиане. Все? Ну да, увы. Как мы знаем, да, это, к сожалению, совсем не так. Европа выросла на христианских ценностях, но уже начиная с французской революции, как бы она стала с этими ценностями активно бороться. Тому были свои причины, это не наша тема. Да, это немножко другая тема. Это как бы с этим связана и реформация, и многое другое. Но, тем не менее, Европа от христианских ценностей давно ушла. Мало того, ну, быть христианином в Европе, ну, это что-то такое вот... Ну, что? Уже что-то не то. Как сказал поэт, от которой хмурят бровь и морщат переносицу. Вот, то есть, это вот что-то такое, да, что, ну, в общем, довольно странное, старомодное и неинтересное. Соответственно, когда, ну, скажем, в арабских странах включают европейское телевидение, да, что видят? Видят насилие, видят разврат, видят пропаганду нетрадиционных ориентаций. Вот. И все это благополучно называется христианством. Вот, поскольку эти две вещи накладываются якобы христианская Европа, и вот это называют христианскими ценностями. И люди воспринимают это за чистую монету. Для многих арабов-мусульман вот это так. Плюс на это накладывается политика США по отношению к некоторым арабским странам, да, захватническая такая, высокомерная. Вот. И, собственно, и Европа, и Америка объявляются, то есть Америку люто ненавидят в арабских странах, ну, по понятным причинам. Вот. И, собственно, все это объявляется христианским врагом. Вот. Что, в общем, абсолютно неверно и не имеет отношения к христианству. Да. Плюс, скажем, ну, если мы возьмем Европу,
то если мы внимательно рассмотрим веер христианских направлений, то он огромен. Это, Да. да, то есть помимо ну скажем, католицизма, огромное количество протестантских церквей, вот, ну и нео каких-то явлений, ну тоже протестантского толка, но которые уже совсем иногда далеки от, скажем, традиционного лютеранства, или которые почти что, ну либо, скажем, там старокатоличество. Вот, и, соответственно, это проблема. Если, ну, рядового человека, ну, скажем, из России, там, допустим, спросить об исламе, то ислам тоже связывают с террором. Поскольку что на виду? На виду, ну, вот, теракты, взрывы, война, агрессия. Плюс это, да, скажем, как в мусульманских странах есть определенные круги, которые поддерживают вот эту политику восприятия Европы как агрессивной, развращенной, нечестивой и ну, как Попирающий все наши ценности. безнравственной, да, безнравственной культуры. Люди это поддерживают. Есть определенные круги, чаще всего из фундаменталистского ислама, которые это поддерживают, в которых это тесно связано с политикой. С политикой, ну, которая, ну, как известно, достаточно далека от религии. К слову сказать, еще если отличать православие от ислама, вот именно православное христианство, да, то если мы говорим, что Христос говорит, да, что царство мое не от мира сего, да, и что вот Божье Богу, а Богу Кесарева, да, то есть однозначно, ну, как бы, или жительство наше на небесах, да, что христианство это не земные ценности. Как бы мы живем на земле, мы на земле гости. Вот, то ислам, он предполагает, ислам охватывает все области человеческой деятельности. Начиная от жизни в социуме, в семье, в взаимоотношениях с другими там, странами, государствами, с иноплеменниками, с людьми другой веры, вот, ну и кончая взаимоотношениями с Богом. Все это является, все это охвачено законом шариата. Прописаны, скажем, все шаги. Да. Как действовать в той или иной ситуации. Да. И это разные парадигмы мышления. Да, принципиально разные. Да. Вот. И в связи с ними тоже много стереотипов, сейчас я к ним тоже вернусь. Вот. А что касается, допустим, взгляда из России, ну, как бы вот я говорил уже о терактах, да, об агрессии, но важно понимать, что, ну, и, соответственно, неприязнь уже к мусульманам, мало того, что теракты и агрессии новейшего времени, да, плюс на это накладываются стереотипы, вот, скажем, вот, русско-турецкие войны, да, когда мы воевали с турками, да. Историческая память. Историческая память, да, историческая память, ну, с византийцами, как бы это уже нас почти не касается. Ну, по крайней мере, вот это. То есть, неприязненные отношения, ну, скажем, Орда, отчасти Орда ассоциируется тоже с исламом, что, конечно, совершенно и абсолютно неверно, да, о чем мы сегодня... Мы знаем, да. Да, много говорили. И тем не менее, это тоже каким-то образом накладывается на ислам. Вот. Ну, скажем, вот даже в татарских семьях, да, если хотят поругаться, вот, ну, иногда скажут «чукунопкитсен». Ну, да. То есть, представляете, да, то есть одно из худших ругательств, да, чтобы тебе стать выкрестом, да. Ну, да. То есть, чтобы ты пошел креститься, ну, дословное выражение, да. Чтобы ты пошел и обмакнулся в воду. Да. В смысле, принял крещение. Ну, да. Вот, то есть, это как бы предательство некоторые, собственно, народа, собственной веры. Вот. Ну и, конечно, ну, для многих это проблема, для меня это тоже была проблема, потому что, ну, как бы на меня наложен был этот стереотип того, что я как бы предаю свою веру. И тут, ну, как бы у многих складывается ощущение, что если, допустим, человек ну, был мусульманином и принимает христианство, да, он должен отрекаться от всех ценностей своих отцов. От своей культуры, от своей семьи. нации, Бога, веры и всего остального. Вот. А это глубочайшее заблуждение. Вот, скажем, священник, который меня крестил, отец Георгий, он мне сказал такую очень важную, очень ценную для меня вещь, может, которая, ну, как бы дала мне возможность сделать последующие шаги, собственно, катехизацию пройти. Он сказал, что если что-то в твоей вере, да, ты видишь ценным, да, и важным, и действительно, как бы частью откровения, ты не должен этого выбрасывать. Но если ты видишь в христианстве нечто большее, да, вот более глубокий призыв,
то не протився Богу, следуй за этим призывом. Вот это были очень важные слова. Вот, и, ну вот, собственно, вот тоже стереотип, что ты должен от чего-то отказаться. Вот, и достаточно трудно от этого стереотипа уйти. То есть, ну вот, что ты делаешь шаг навстречу Богу. Нам, наверное, очень важно понимать в свете этого, вы сказали о восприятии нас друг относительно друга. То есть, как должны вести себя мы, называющие себя православными христианами, являясь какой пример? Равно как и наоборот. И, может быть, тогда между нами нельзя будет вот этот клин раздора вбить, ведь идет игра на именно человеческих чувствах. Они топтают все наши ценности своим поведением, а они топтают все наши ценности. Давайте бить друг друга. Да. И кому-то, наверное, это очень выгодно, когда люди просто бьют друг друга. Да. В первую очередь врагу спасения человеческого, да. Главный режиссер он. Ну да. Во вторую очередь тем людям, которые так или иначе ему помогают. У нас в течение эфира стали приходить вопросы, и вот один из них для нашего времени, я считаю, очень актуальный. Спрашивает нас Лилия Холод. Уважаемый Амир Владимирович, как вы относитесь сейчас к совместным бракам мусульман и христиан? Спасибо. Ну, у меня много друзей таких совместных браков или людей, хотящих жениться. Вот. Ну, ну, как бы положительно в том случае, если люди любят друг друга. Вот такое случилось, что люди полюбили друг друга. Вот. И я знаю много семей, которые живут, любя друг друга, но не заставляя принять как бы вероучительную сторону другого. Скажем, ну, согласно шариату, здесь есть некоторые требования, да, если мужчина женится на не мусульманке, не мусульманке, да, то ну, она должна принять ислам. Вот, и дети в дальнейшем должны стать мусульманами. Вот, в смысле женщины, ну, ну, как бы такое правило не распространяется согласно шариату. Но, к слову сказать, не всегда люди этому правилу следуют. Это уж, я не буду, как бы, брать на себя роль факиха, ну, как бы рассуждать, как бы, насколько правильно они поступают с точки зрения ислама, но с точки зрения общечеловеческой, мне кажется, это очень важный пример, это очень важный опыт взаимодействия представителей двух религий. К слову сказать, люди, вот христиане и мусульмане, наиболее, ну, как бы опыт, ну, той истории, которую, ну, скажем, с которой я, по крайней мере, ознакомился, христиане и мусульмане наиболее мирно живут там, где они живут некоторое длительное время добрососедски. Вот мне бы хотелось, ну, скажем, таким примером вот до недавнего времени являлась Сирия, скажем. Ну, вот Болгар, да, то есть Болгар, Казань, в принципе, христиане и мусульмане очень дружно живут, очень дружно, мечеть соседствует. Испокон веков. Да. Это прекрасный пример. Но и в мире, скажем, вот Сирия была таким примером до злополучных событий последних лет. Скажем, очень интересные примеры двух людей, христиан. Это патриарх Афинагора. В его беседах с Оливье Климаном он упоминает, что он жил в турецкой деревне, где на одном краю деревни жили турки-мусульмане, суфии, и у них был шейх, ну, как бы духовный руководитель. А на другом конце деревни жили греки-христиане, у них был авва или священник. Вот, и они очень, не просто очень, они настолько дружно жили, что иногда греки приходили за советом к шейху, за некоторыми родами советов, а турки приходили за некоторыми родами советов к священнику. При этом им не обязательно было менять свою веру. Они умели жить дружно. Вот. И, к слову сказать, сам патриарх Афинагор тоже пишет о том, что он и его семья за некоторыми тонкими духовными вопросами, разрешения каких-то взаимоотношений в семье, о тонкостях движения души, они обращались к шейху, а не к своему аве. И это было абсолютно нормально, и никто не требовал от них смены религии.
И это происходило именно потому, что они много веков жили вместе. И, понимаете, ну как сказать, вот если, ну как бы люди научились жить мирно, научились жить толерантно. Если человек действительно живет по своей вере, глубоко живет по своей вере, глубоко живет по тому, как ему предписывает Евангелие, либо как ему предписывает шариат. Вот. Ну, надо сказать, что шариат не предписывает взрывать мирных людей и убивать их. Да? Это сами мусульмане всегда говорят, что те, кто совершает акт самоубийства, во-первых, самоубийство запрещено категорически. Смертный грех. Да, смертный грех. Вот. Во-вторых, убийство других людей. Посмотрите, кого убивают смертники. Среди них огромное количество людей, мусульман, да. То есть они убивают своих единоверцев. Это двойной и тройной смертный грех. То есть и сами мусульмане об этом говорят. Поэтому... А это один из основных стереотипов. Да. Именно восприятии. Да. И вот такая мысль, что по большому счету это ведь поддерживается и исламской стороной, и православной стороной. В Адаме мы все братья. Да. По Адаму мы все братья. Да, совершенно верно. У нас общий праотец. Да, совершенно верно. Я вас перебил, прошу прощения. Да. Ну, собственно, вот о том, что если люди живут долго и видят, что человек живет по своей вере, по-настоящему живет по своей вере и по совести, которая есть дар Божий, как бы голос Божий в человеке, да, то с таким человеком жить легко. И вопросов не возникает. И вопросов не возникает. Да, люди живут мирно, им нет нужды менять конфессию, им нет нужды, мало того, они друг с другом советуются и взаимодействуют. Второй пример Паисий Святогорец. Он сам родом из Каппадокии, тоже в одном из воспоминаний он пишет о том, что там очень мирно жили, он очень уважительно, во-первых, отзывается об исламе, вот, и второе, он пишет, что там очень мирно жили христиане и мусульмане. И именно в силу того, что и то, и другое не были доктринальны, а они были как бы частью жизни человека. Исповедание веры было не... Ну, я могу быть доктринальным, да, фарисеем, грубо говоря, да, я могу абсолютно правильно сказать, описать все 7 соборов. Я могу сказать все как правильно, но я не буду жить по тому, как мне предписывает вера. И как меня будут воспринимать мои братья-мусульмане, как сейчас воспринимают европейское христианство в целом. То, что называется словом демонизация. Да. Я буду кимвал звучащий, да. Вот. И, соответственно, а когда люди живут по тому, что им велит их вера, то и проблем не бывает. То есть есть возможность взаимодействовать и понимать. Но для этого, действительно нужно и преодолевать стереотипы, и понимать, хоть немножко понимать, в чем состоит вера человека, вера того, кто верит по-другому. Это глубокая мысль. Сейчас вы ее озвучили, я сейчас пока вас слушал, осмысливаю. Мы можем в этом нашем эфире и с нашей стороны рассматривать, естественно, только православную сторону, как некий призыв. И получается как, братья и сестры, наше отношение к нам, если оно плохое, такое, какое мы бы не хотели, если люди, представители иной конфессии, отзываются о нас плохо, это не они плохие. Это мы не живем по Евангелию, раз они так это видят. Ведь Христос Спаситель говорит: будьте мне свидетелями. Так узнаете, что вы мои ученики, если будете иметь любовь друг между другом. Верно, это значит показатель нашего современного православного состояния, отсутствие любви, отсутствие Христа, отсутствие знания Евангелия не только хотя бы на уровне ума, но и на уровне сердца, самое главное. По-моему, это ужас какой-то. Это нам укор, православным людям. Ну, в общем, да. И Элли Джойфул некий отзыв отставляет. Какая же полезная встреча и беседа как раз к вопросу о татарской семье. Я татарка, выросла и живу в мусульманской семье в Казахстане, но истину и Бога встретила, приняв святое крещение. После проповеди отца Владимира. Он дописывает. Следующий вопрос. Катерина Циркуник. В современном мире очень стала развратной жизнь. Опять же, к вопросу восприятия. Разврат действительно норма жизни. Даже по улице мы с вами ехали, сколько мы видели веселых стендов. Ваше мнение об этой проблеме? Как воспитать детей в христианском образе жизни? Как отец скольки детей? Давид? 7. 7. Милостью Божьей. Да.
Ну, это большой труд. Это труд сердца, труд, знаете, ну, тут никаких шаблонов нет. Ну, первое, что это, конечно, собственный пример. То есть, если вы в семье, вот с женой, я с женой, да, любим друг друга, не ссоримся, находим компромиссы, ну, даже если ссоримся, находим силы для примирения, для прощения, для любви, то это уже большой пример. То есть, это уже очень важно. Ну, и главное, конечно, то есть, ну, важно и ходить в храм, и читать Писание, вот, но первостепенно то, как ты на своем примере, ну, вот это Писание воплощаешь. Если, скажем, ты, ну, собственно, все же просто. То же самое, о чем мы говорили, не фарисействовать, не читать нотации, больше прощать, больше любить, меньше ругать. Как защитить детей от разврата? Не заниматься Да. развратом самому, как Да. духовным, так Ну и да. физическим. Наверное, это и есть вот этот вот некий барьер для глаз, для ушей, когда в семье любовь, все это пропитано Богом, и ребенок может всегда у родителей спросить: а вот я видел такое, это что такое вообще? Наверное, вот я согласен в этом плане. То, что называется погода в доме. Ну да, ну тут не только погода в доме. Тут просто, ну, есть же возраста. Вот есть возраст, допустим, у ребенка половое созревание. У человека, ну, происходит вот нечто гормональное, да, что очень сказывается на его душе. Там у девочки, ну, появляется грудь. Внешние там, половые признаки. ну да. Вот. И сейчас невозможно оградить, абсолютно невозможно оградить от фотографий, видео, от рекламы. Абсолютно невозможно от такого рода. И в этом смысле задача крайне сложная, крайне опасная. Вот. И иногда приходится ограждать детей от какого-то рода общения. Если кто-то из ее друзей, допустим, или его друзей слишком увлекся. Вот. Иногда, и чаще всего, приходится этого же человека, ну, как-то с ним общаться, вступать в общение, чтобы, ну, с ним как-то порешать его проблемы. Поскольку, ну, еще, ну, чисто психологически, ну, собственно, я не совсем эту тему, как бы не совсем нашу тему я поднимаю, проблему воспитания. Но, тем не менее, вопрос жизненный. Жизненный. Ну, чисто психологически, чаще всего к разврату стремятся дети, которым не хватило любви отеческой, материнской, сестринской, бабушкинской. Вот. Это тоже факт, это просто, ну, как бы есть статистика определенная, это тоже, ну, как бы тут комментарий излишний. Понимаете, да, то есть тут очень много всего, чего необходимо следить. Нужно следить, нужно быть в общении с детьми. Иногда это крайне сложно, ну, как бы подавлять свои эмоции, свои желания, ну, как бы свои какие-то неприятности случившиеся. Конечно, да. ради любви к ним. Да. Ваша история жизни, она вот со следующим вопросом довольно тесно перекликается, когда вы сказали, что ваши родственники не с великим восторгом приняли ваше решение, и, соответственно, были какие-то ситуации неровные. И вот Ирина Сердюкова-Смолина спрашивает. Во-первых, приветствует: Христос посреди нас. И есть и будет, дорогая Ирина. А как вы боретесь с раздражительностью, когда иногда появляется к ближним, когда идет провокация на ругань, а вот в ваших ситуациях наверняка они были неоднократно? Вот ваш личный опыт. Ну да. Ну, иногда не справлялся, вы извините, я уж врать не буду. Честно признаюсь. Да, я врать не буду, да, всякое бывало, вот. Но важно было, ну, как-то это отыграть, то есть, во-первых, не углубляться в конфликт, а пытаться его разрешить, это раз. Вот. Ну, во-вторых, молитвы, там, если есть какие-то близкие люди, вот я тоже к ним обращался с просьбой о молитвах, были очень острые ситуации в отношении с родными. Вот. Если нет, ну, можно к священнику, наверное, обратиться, потому что иногда своих молитвенных сил не хватает на решение каких-то трудных вопросов. Ну и второе, надо понять, ну, как бы, ну, как и в любом конфликте, я больше как психолог сейчас выступаю, то есть, как и в любом конфликте, нужно уметь понять суть претензии к вам обращенной.
То есть, ну, скажем, если вот, ну, бабушка на тебя ругается. То есть, одно дело, скажем, у меня в основном споры шли с отцом. Вот. И эта ситуация была не эмоциональная, она была, ну, как бы... Дискуссионная. Дискуссионная, да. Мы с ним рассуждали о предмете веры. Почему мой выбор был таков? Почему, на чем он основан? Собственно, мы много говорили о богословии, о сути веры, чем ислам отличается от христианства. А вот это самое главное, вы сейчас сказали глубочайшую мысль. Вступая в диалог с братом-мусульманином, как рассказывать ему о вере православной, не раздражаясь на него, не вдалбливая ему в голову, что он просто ничего не понимает в этой жизни и вообще дурак, я извиняюсь за грубое выражение. А вот об этом скажите, пожалуйста. Мне кажется, это очень важно. Ну, первое и важнейшее – это доброжелательность. То есть нужно преодолеть в себе. Вот, ну, у меня вот в одно время, скажем, я уж не скрою, после долгих баталий семейных у меня были фобии. Не просто страх, а фобии. Я боялся, что меня подкараулят за углом и перережут горло, там, допустим, там, или на меня нападут. То есть, особенно там чеченцев побаивался, поскольку там, ну, были прецеденты. Вот, и люди горячие. Вот, и с ними было крайне сложно, ну, вот с этими своими фобиями справиться. То есть мне трудно было доброжелательно вообще говорить с мусульманами об исламе. То есть для меня всегда это было преодоление некоторого внутреннего барьера. И вот мне очень было важно именно как бы выйти на доброжелательный лад, на доверительный лад. Вот, ну, конечно, здесь надо понимать, понимаете, ну, как бы в Евангелии тоже прописано, не мечите бисер перед свиньями. Бывает, что люди откровенно совершенно провоцируют обострение диалога. В этом случае лучше уйти. Да, просто да. В этом уйти. случае, если если что-то говорит, а что тебе дал твой Христос, а почему ты предал веру отцов, ну, можно мягко сказать, что или сейчас же сними крест, или я тебе сейчас сдеру с него. Ну, были тоже прецеденты в моей жизни. Вот, ну, как бы здесь важно не вступить в перебранку, но это большое искусство, ну, как бы и молитвы, и выдержки, много чего. Вот. Но в конце концов, ну, иногда каких-то ситуаций лучше избежать, каких-то ситуаций, встреч, бывает и такое, к сожалению. И важно понимать, что, ну, как бы человек часто стереотипами мыслит, вот теми самыми, о которых о чем мы и говорили. Да, а не реальностью. И поэтому очень важно, если, допустим, человек вам имеет негатив, постараться разобраться в сути негатива. Почему он так говорит? Вот, скажем, с бабушкой, но она вот недоумевала, ну как же так? То есть вот с отцом мы говорили на богословский. Ну как бы, вот почему? Мы верим в единого Бога. Мы говорили, вот мы верим в одного и того же Бога. Да? Бог, почему один и тот же? Потому что Бог, во-первых, Аллах, одноосновное с общесемитским Эль, да? Или Элогим. ивритским Элогим. Да. Да? Вот, Бог Творец, Бог Вседержитель. Бог господин судного дня, который придет и будет судить людей. Ну, поэтому, когда люди говорят, что у христиан и мусульман разный Бог, ну, я тут позволю себе не согласиться. Поскольку не было разных творцов у этой земли. И не будет разных судей в день последний. И нету другого человека, который дает, другого Бога, который вдувает душу человеку, о чем сказано и в Коране, и в Библии, и который и забирает ее, да, и вот, то есть здесь это странно. И ислам, и христианство говорят о пророках, и упоминают одних же тех же пророков. И та, и другая вера предполагает веру в ангелов, маляйка, как это говорится на арабском. Ну и много чего можно перечислить. И, к слову сказать, может быть, не все знают, ислам особым почитанием в исламе, мусульмане почитают Иисуса Христа, Иису Масих. Они верят в его непорочное зачатие. Они верят в его рождение, они верят в его чудотворение, да, в то, что, скажем, ну, он заговорил в колыбели. В Евангелии об этом нету, это есть во второканонических христианских книгах, скажем, в арабском Евангелии детства.
Вот. Мусульмане верят в то, что он является не просто пророк Расуль, да, Наби, а еще и Расуль, то есть тот пророк, который еще принес и книгу, Инджиль или Евангелие. Вот, мусульмане верят в вознесение Иисуса Христа, и мусульмане ждут его второго пришествия. То есть слишком много. Единственное, что, но это важно очень помнить, да, то есть важно знать единство, важно знать и различия. Мусульмане не верят в Бога человечества Иисуса Христа. Вот, это тоже так. Это тоже очень важно подчеркнуть. Но ведь можно, зная эти различия, не враждовать, а уважительно относиться к убеждениям мусульман и убеждениям христиан, не враждуя и не противопоставляя одну веру другой. Вот вопрос, кстати, как раз в продолжении вашей темы от Оли Белоусова. Она пишет: мы, христиане, верим в Сына Божия, Спасителя душ наших. А знакомый, видимо, мусульманин сказал как-то, что в Коране написано: проклят всяк, кто верит, что у Аллаха есть сын. Так ли это? С уважением. Про проклятие там не написано. Там сказано, что неверными являются те, кто помимо Всевышнего, я буквально цитирую перевод, кажется, Крачковского, кто помимо Всевышнего являет двумя богами Ису и Марьям. Угу. Вот. Ну, во-первых, здесь неверное представление о Святой Троице, как вы заметили, да? Да, да. Да. Вот. Ну, тому много объяснений, я не буду их критиковать, да. Вот. Но, тем не менее, все-таки не проклят. Это очень важно. Вот. Но вот так. Очень правильная фраза, да? Да. В кораническом понимании да. неверный по отношению к исламу. К исламу, совершенно верно. Не то, что это отбросы какие-то последние, которых надо уничтожать. Это очень важно. Да. Мусульман, к слову сказать, раз эта тема в продолжении этой темы, христиане в Коране именуются Ахлюль Китаб наряду с иудеями, то есть людьми книги, то есть это те люди, которым дано откровение. К слову сказать, вот в одной из мекканских сур пророк мусульман призывает к тому, чтобы они изучали Писание, Азавутуль Китаб, те книги. Вот. Многие мусульмане, скажут о том, что к чему призывает пророк. Почти все мусульмане скажут, конечно, к чтению Корана. Вот. Об этом, кстати, я слышал у одного мусульманского богослова, замечательного, доктора Тауфика Ибрагима. Вот. Каким образом читать то, чего еще даже не написано? Чего даже не написано. Написано только всего несколько, может быть, десяток сур Корана в мекканский период. О каких писаниях идет речь? Видимо, значит, о Торе и Евангелии. О Торе и Евангелии. То есть пророк мусульман призывает к чтению, поскольку это книги, посланные Богом. Вот, к слову сказать, традиционно, еще один стереотип. Мусульмане считают, что иудеи и христиане исказили Писание. К слову сказать, прямо об этом не говорится нигде в Коране. Об этом говорится лишь косвенно. Вот. А второе, никто из мусульман не может точно сказать, где Писание искажено. Кто-то скажет, что это касается Бога человечества Христа, да, допустим, скажем, это не соответствует тому, что написано в Коране. Кто-то скажет что-то еще, но конкретно в чем состоит искажение, мало кто скажет. Да, и к слову сказать, еще одна фраза кораническая, я тоже ее почти буквально процитирую, касательно христиан. Особо уважайте христиан, поскольку среди них есть люди благочестивые, иереи и монахи, и они не превозносятся. То есть это тоже, не помню из какой суры, но можно посмотреть, просто сейчас эта возможность есть. Вот, то есть, вот фразы, вот коранические тексты, касающиеся христиан. Истинное отношение к христианам согласно Корану. Да. Ну, кроме того, уже что стоит воспоминание о том, что дядя Хадиджи, первой жены пророка мусульман, был христианином, и когда
пророк мусульман получил первое откровение, он, ну как бы за подтверждением истинности этого откровения обратился именно к нему после жены, поскольку это человек Писания и знающий, ну как бы могущий объяснить ситуацию с ним произошедшую. Ну, кроме того, в общине пророка мусульман были христиане, скажем, его личный писарь был христианином, и он не становился мусульманином, даже после хиджры в Медину, поскольку, вот, а нужен он был поскольку мусульмане посылали письма на греческом языке, а греческим языком владели преимущественно христиане, вот, в разные страны, и человек был необходим. И я уже молчу про халифат, где, в общем, христиане и мусульмане очень дружно жили. Не только, скажем, несториане и монофизиты, да, которые, скажем, являлись осколками Византийской империи, но и вполне себе православные христиане, такие, скажем, как Иоанн Дамаскин и его семья, и многие другие. Да, вы сейчас такие интересные факты приводите из истории того времени, когда эти события были не воспоминаниями для нас, а когда современники об этом говорили. Ведь сейчас, вы правильно сказали, эта тема не поднимается. Подняты другие темы. Чем мы различаемся? За что мы можем бить друг друга? А все ведь намного глубже. Межчеловеческие отношения, они ведь иные совершенно. Конечно. И об этом вопрос. Молитесь ли вы об усопших родственниках, предках мусульманах? И если да, то как? Ну, вопрос немножко провокационный, конечно. Ну, как провокационный? В конце концов, понятно, что в евхаристической молитве это согласно церковному... Ну да, я их не Да. могу упоминать, поскольку они не крещены. Да, то есть это, конечно. Но в личной молитве, конечно, я всегда их упоминаю, искренне о них молюсь. Вот, и надеюсь, что они наследуют спасение, так же, как и все другие. Процитирую Писание: Бог хочет всем спастись и прийти к познанию истины. И, скажем, Христос говорит, что есть у меня овцы и не из этого стада. Да? То есть каждого человека Бог ведет к спасению каким-то собственным путем. Еще вопрос. Давид Амир, в вашем окружении, среди родственников, друзей, мусульман, принял ли кто-нибудь православие в виде перемены вашей жизни? Мечтаю, чтобы мама приняла святое крещение. Многие, хотя я, ну как бы, если меня спрашивают, я отвечаю о моей вере. Если меня не спрашивают, я не навязываю и не, ну как бы так вот, не специально проповедью не занимаюсь. Вот. Ну, из примера многие приняли, и мама моя крестилась, слава богу, вот всего несколько лет назад, хотя считала себя мусульманкой. И бабушка моя крестила, но ее при смерти, как бы она приняла крещение, вот, я ее сам крестил без миропомазания, вот, но при ее, как бы, сознательном желании и участии. Тут, наверное, надо немножко внести поправку, что значит «сам крестил». Да. И основываясь на чем вы приняли такое решение? Я совершил мирянское крещение без миропомазания. Угу. То есть, если совершать полное крещение, его должен совершать, конечно же, священник. Вот, и мы с бабушкой долго говорили об этом. То есть она, ну, как бы мой личный пример, я сейчас договорю, мой личный пример здесь был, конечно, в первую очередь. Она говорит, то есть там удивительная вещь произошла. Вскоре после того, как бабушка узнала о моем крещении, вот она, как человек вот именно такой глубокой сердечной веры и жизни по вере, она так подумала и сказала: ну, говорит, я вот вижу, ты раньше выпивал, там какие-то компании у тебя были или еще что-то, сейчас это все исчезло, у тебя сейчас семья, у тебя сейчас другая жизнь. Я вижу, что Бог тебя ведет, Аллах тебя ведет. И пусть Аллах сам тебе будет наставником и путеводителем в твоей жизни. Вот она мне сказала такую вещь. То есть это удивительная вещь. То есть она мне говорила не доктринально, она меня как бы предала в руки Богу. По-человечески. По-человечески, абсолютно по-человечески, да. И это было очень ценно. Вот. Хотя для нее, конечно, ну как бы внутренне ей было обидно, потому что, ну как бы она очень дорожила своей верой.
Это тот случай, когда вы пошли друг навстречу другу. Да, да, именно так, да. Ну и вот, собственно, перед смертью, ну как бы меня действительно стало беспокоить ее посмертная участь. И я вот показал ей этот фильм «Иса» на татарском языке. И, ну и сказал ей, я говорю, вот хочешь верь, хочешь не верь, а встречать тебя на небе будет Иса Масих. И хорошо бы тебе, ну как бы его узнать и на земле через крещение. Ну как бы. И вот она мне поверила. Она говорит, ну ты так считаешь? Я говорю, да. Вот. И, ну вот, собственно, да, и это случилось, когда с ней случился инсульт, буквально перед смертью. Я уже не смог позвать священника. Это было за городом, в доме, в деревянном доме. Туда уже просто доехать невозможно было, была ночь. И поэтому я совершил мирянский чин крещения. Это может делать мирянин без миропомазания. Была святая вода в доме, я вот совершил такое крещение. К вопросу об принятии либо под страхом смерти или еще чего-то. Вот вопрос очень необычный. Свет. С Господом я с детства. Крещена в 7 лет. Считаю себя верующей, но великой грешницей. Люблю Господа. Стараюсь жить по Его заповедям. Но совсем не думаю о спасении. Мне почему-то кажется, что это не важно. Это неправильно? Ну, живем и живем. Я не знаю. Я как бы, ну, знаете, это вопросы, ну, как бы, это вопрос к духовнику надо обращать. Я могу 2 слова сказать, я просто, ну, не во всех вещах компетентен, я должен знать человека, чтобы такие вещи говорить. Вот. Ну, к слову, ну, как бы я здесь мог бы сказать словами Евангелия, да, то есть есть, ну, когда человек с Богом находится в мире, то и грехи не мучают. Ну, как бы вот, помните, Спаситель говорит, Спасителя обличают в том, что почему ученики твои не постятся. Вот. А он говорит, а зачем им поститься, когда с ними жених? Вот когда отнимется жених, тогда и будут поститься в день тот. Вот. Если, я опять-таки, я не знаю, вот я не могу давать, вот сказать да или нет. Это ваше личное мнение. Да, если, ну, как бы человек чувствует вот это, что Бог рядом с ним и не оставил его, то и слава Богу. Вот. Ну, как бы, если Бог рядом с ним, то и грехи будут обличаемы. И человек будет чувствовать, где он оступился и где он пошел не так. И тогда надо, конечно, сразу же исправлять их, и каяться, исправлять. Люби Бога и делай, что хочешь. Ну, в общем, вот, да. казалось бы, ну, такая общем, фраза, да? В общем, да. А если по-серьезному задуматься, да. если я люблю Бога, я, естественно, не делаю определенных вещей. Ну да. Елена... Но опять-таки, я еще раз говорю, это лучше все-таки вот... Но вам задают жизненные вопросы из жизни. Ну да. А Елена Воробьева спрашивает, вот это вопрос уже по теме. Правда ли, что у мусульман легче требования к спасению? Делай добрые дела, и у тебя есть шансы. У православных же добрые дела, пост, чтение молитв не дают гарантии. Нужно особое покаяние, связь с Богом. Вот эти вещи. В чем здесь сходство, в чем различие? Ну, первое различие все-таки христианство это, ну, если так условно сказать, жизнь с Богом, ну, в своем пределе. Вот. Ислам это жизнь под Богом. То есть высший титул, которым ислам награждает 2 людей в Коране, это раб Божий. 2 людей награждает, то есть Габдулла, это Мухаммеда и Иисуса Христа. То есть только 2 человека удостаиваются такого титула. Вот. Мы помним, что христиан Иисус Христос называет не рабами, а друзьями. Отныне, говорит он, ну как бы после того, как ученики узнали его воскресшим, я называю вас не рабами, но друзьями. То есть вот главное отличие вот в этом. В принципе, в исламе огромное количество предписаний. Но опять, когда мы занимаемся сравнительным богословием, здесь очень важно, вот как мы об этом уже говорили немножко раньше, что это 2 разные парадигмы мышления. Что ислам это религия закона, а христианство это религия благодати, если хотите, обожения. Наверное, не случайно вот был и предыдущий вопрос, когда человек, ну как бы вот, ну как мне кажется, вот в состоянии этой благодати, ну как бы вот такие вещи говорит. То есть о том, что ислам не знает
не знают таких слов, как богочеловечество. Вот, умма – это формальное собрание мусульман, как бы тех, кто формально, как бы, ну, да простят меня мусульмане, формально не в обиду будет сказано, но как бы исповедуют единого Бога и его пророком последним и окончательным Мухаммеда. То есть вот те люди, которые веруют таким образом, ну, никто не может им отказать в том, что они мусульмане. Вот, как бы христианам в этом смысле действительно, с одной стороны, сложнее, но опять, внутри православия достаточно большой веер, ну, скажем так, парадигм. Ну да, конечно. То есть, как говорится на Руси, каков поп, таков и приход. И, скажем, иногда священник, некоторые священники скажут, что достаточно тебе поступать по закону, и будешь спасен. Вот. И ну, не так много священников, которые говорят о благодати, о богочеловечестве, К сожалению. о богосыновстве. Их действительно не так много. Вот о такого рода вещах. А вообще говоря, это центр христианской жизни. Именно вот эти вещи. И именно это отличает христианство от ислама. Потому что, ну что такое причащение? Мы таинственно соединяемся с Богом. То есть мы, ну как говорили святые отцы, становимся богами по благодати. Вот. Это может быть большим соблазном. То есть, ну собственно, это и является основным соблазном и камнем преткновения для мусульман, иудеев. Вы себя сделали богами? Какие молодцы. Да. Но мы не мы, слава да. Богу, не вот мы. Вот в этом есть особенность. Не мы это сделали, да. Вот. Для иудеев соблазн, для язычников безумие. Вот. И мало того, мы сделали себя как бы детьми Божьими, да, Бога, которого убили. Собственно, что это за Бог, которого убили. В этом смысле, кстати, интересно, ну, к слову сказать, скажем, вот многие осуждают, ну, многие христианские богословы осуждают Коран за то, что в нем отрицается распятие Иисуса Христа. Вот. А здесь, ну, как бы по-человечески защищается такой славный и великий пророк. То есть, как говорится в Коране, иудеи считают, что они распяли Иисуса Масиха. Нет, они не распяли его, это привиделось им, но Бог вознес его к себе, ибо Бог силен, мудр. Аллах вознес его к себе, он силен, мудр. Я тоже буквально цитирую Коран, ну, в переводе, естественно. Сильная мысль. Да, опять же, разрушение стереотипа. Да. А для чего он это сделал? Чтобы такой славный пророк не был опозорен. Да. Есть даже вот известный, ну как бы, есть две версии, что вместо него распят другой человек. То есть это либо Симон Киринеянин, несший его крест, ну что, в общем, довольно несправедливо, либо это Иуда Искариотский, что, в общем, ну, более такая распространенная версия. Есть и фильм, скажем, неплохой фильм иранский об Иисусе Христе, Исе Масихе. К слову сказать, Иисус Христос, буквальный перевод Иса Масих. Масих, то же самое, что Машиах, иудейское, да, помазанник. Иисус Христос. Христос помазанник. Есть, да. Вот. И там на Иуду Искариота налагается лик Христа в самом фильме, в процессе самого фильма. И, собственно, его берут первосвященники и ведут на распятие. Вот. В этом смысле ислам защищает такого дивного. Он говорит, что невозможно такое, чтобы Аллах допустил гибели. Вот. И тайна искупления, ну как бы здесь тоже и нету. К слову сказать, здесь же, возвращаясь к богословию ислама, ислам не говорит прямо и о грехопадении, и о первородном грехе. То есть как бы нечего, грубо говоря, искупать-то нечего. Да, в этом вся проблема. Вот, каким образом это возникло? Ну, это долгий разговор. Вот, но тем не менее это так. Ну и, собственно, поэтому и спаситель, и искупитель как таковой не нужен. Здесь важно было вот эти аравийские племена, живущие в Джахилии, в невежестве и неверии, их сердца обернуть к единому Богу. Как бы здесь уже не до тонкости богословия византийского, ну и уж тем более спасения и искупления. Благодарим вас, Давид Амир, за такие вот... Вы многие, то, что называется, срываете покровы и разрываете шаблоны. И вызываете когнитивные диссонансы. Мне кажется, это правильно, нам бы это полезно знать. Я думаю, на сегодня один из последних вопросов.
Он уже относится к нашим христианским проблемам. Галина Степан спрашивает. Добрый вечер с Краснодара. Как правильно вы говорите, свой пример. Почему так много стало протестантов, евангельские христиане, баптисты? И ведь самое опасное, молодежь ведь идет во все это, и не видя истины спасения. Что делать и почему это происходит? Да, вопросы у нас бывают разные. Ну да. Тут, Ну, опять же, во-первых, ваше что видение. делать? Что делать? Опять, тут, понимаете, вопрос. Вопрос это должен быть обращен в молитве к тому, ну, с чего произволения это происходит. Вот. Ну, как бы возникли баптисты, возникли вообще все направления протестантизма от чего? От того, что они видели жуткие проявления клерикализма, ну и, вообще говоря, безбожия в католической церкви. Вот, и в этом смысле, что сделал Лютер? Он, ну, как бы, ну, в кавычках, конечно, очистил церковь от всего того, что он считал наносным, да, и оставил соло скриптура, ну, и все, что с этим связано. Но вместе с этим, конечно же, он выкинул и все таинства, кроме крещения, вот, ну, и, соответственно, церковь превратилась в институт, ну, как бы такого учения, вне богочеловечества, вне таинственного присутствия Божьего в церкви, да, потому что церковь мы называем как бы телом Христовым, да, и называем не формально, а именно потому, что это место, где Бог особым образом действует во Христе и через человека. Вот, ну, собственно, вот действительно и ислам, и веру христианскую, ну, как бы с проповеди баптистов принять легче, поскольку действительно, вот и предыдущий вопрос этого касался, что христианская, православная догматика, она достаточно сложна и непроста. Вот, если ее изучать умом, да, вот, а поскольку, ну, как бы мужчины все-таки чаще изучают умом, женщины сердцем легче принять, поскольку, ну, как бы православное богослужение все-таки оно дает пищу сердцу, глазам, ушам, да, то есть оно только внимай, да, но мужчина больше воспринимает умом. Вот. И, ну, в этом смысле, и еще раз повторюсь, и ислам, и ну, некоторую протестантскую веру принять легче. Достаточно, ну, скажем, для пятидесятников это вообще некоторое такое мистическое обращение, как бы принял ты духа или не принял, хотя, ну, как бы, я не буду обсуждать эти направления, поскольку, ну, как бы, здесь тоже должен быть, вот с каждым из этих направлений должен быть, как бы, нужно уметь налаживать такой же диалог, как вот, о котором мы говорили с мусульманами. Нужно понимать изначальный посыл их веры, вот, и, ну, и, скажем, ну, понимать, что лучше, если ребенок будет, ну, не знаю, в качестве протестанта веровать в Христа, чем окажется на улице со шприцом, да, или с бутылкой, поскольку, ну, все-таки так или иначе он принимает Спасителя. Вот, и, ну, скажем, может быть, в нашей церкви действительно для молодежи не хватает, ну, вот, что-то такого. Ну, вот я видел, допустим, ну, вот, один протестантский молодой человек, хорошо танцующий брейк-данс, ну, как-то вот вышел, вот я, говорит, вот хочу этот танец свой посвятить Богу. Вышел на сцену, станцевал, ну, и вот, как бы, ну, мне кажется, такое движение души само по себе, оно ведь важно и ценно. Вот, и я знаю, к слову сказать, что многие люди, принявшие христианство в протестантской церкви, ну, особенно в церкви без таких глубоких традиций, как, скажем, у баптистов или у лютеран, они часто, ну, к зрелому возрасту начинают поиск чего-то более глубокого. Потому что, ну, они все-таки, многие протестантские церкви, особенно вот завезенные к нам недавно, они больше молодежные, они позволяют молодежи обратиться. Это непростой вопрос, понимаете, ну, как бы... Нет шаблона здесь. Да. При том, что они очень разные, понимаете, но если это вот, ну, совсем такое пятидесятничество, где завывание, падание ниц и судороги, ну, конечно, оно отталкивает и пугает, и справедливо отталкивает и пугает.
Ну, скажем, баптизм, это вполне, ну, во многих, во всяком случае, направлениях, это достаточно добропорядочная, глубокая вера, понимаете? Да и пятидесятничество в некоторых направлениях, оно достаточно глубоко. Скажем, вот то направление, которое покойный Иван Петрович Федотов представлял, пятидесятничество, это люди своей кровью запечатлевшие, как бы заслужившие право на христианскую жизнь. Иван Петрович 25 лет проверял в лагерях и тюрьмах, и его ученики многие, Мурашкин и многие другие тоже. То есть, как бы это люди, выстрадавшие свою веру. Это люди, которые много занимаются реабилитацией, много занимаются с наркоманами, с алкоголиками, восстанавливают семьи. Вот. В этом смысле можно даже у них поучиться нам, и не грех поучиться. И много чему есть Да, поучиться. да. По крайней мере, баптистские общины, они очень сильны и дружны. Да. В отличие от общин православных христиан. Да. И это нам большой уклон. Да. Вот, казалось бы, на невеселой такой особо ноте, но, тем не менее, будем с Богом заканчивать. Очень многие благодарят вас за встречу. Спасибо за внимание. Среди нас сегодня были и вот люди, принявшие христианство, из ислама пришедшие, и они вас благодарят за беседу. Мне очень понравился отзыв одной нашей сестры, Анастасии Марковой. Здравствуйте. В нашем поселке половина татар, половина русских. Живем, слава Богу, дружно. В церковь ходят татары, православные татары. Это радует. Сезге куп рахмат, келегü сөйлешін, сөзлерегіз үшін. Что бы вы пожелали нашим зрителям, нашим братьям и сестрам и нашим братьям по Адаму, братьям-мусульманам? Сезге Тазур Рахмат. Ну, во-первых, глубокой искренней веры и братьям-христианам, и братьям по Адаму мусульманам. Вот. Ну и, конечно, взаимопонимание, умение преодолеть стереотипы, которые есть в нашей жизни. Умение действительно различать Божий призыв от человеческих эмоций, страстей, наслоений, обид, справедливых или несправедливых. Дай Бог нам в этом всем силы. Благодарим вас, Давид Амир. Дорогие братья и сестры, на сегодня наш эфир «Милостью Божией» подходит к концу. Очень надеемся, что наша беседа действительно была для вас полезной, просветительской, нечто доброе вы услышали и о себе, и о наших отношениях. И как мы сегодня говорили, дай Бог нам, православным, соответствовать тому, чему учил Христос Спаситель. И, может быть, и тогда, и среди нас, и к нам отношение поменяется. Давайте задумаемся об этом все вместе и будем Христовыми по-настоящему, не по названию. С Богом!